Вот настанут дни, говорит Господь, когда я заключу с домом Израилем и с домом Иудеем новый завет. Не такой завет, какой я заключил с отцами их в тот день, когда взял их за руку, чтобы вывести их из земли египетской. Тот завет мой они нарушили, хотя бы я оставался в союзе с ними, говорит Господь. Но вот завет, который я заключу с домом Израилевым после тех дней, говорит Господь. Вложу закон мой в внутренность их, и на сердцах их напишу его, и буду им Богом, и они будут моим народом. И уже не будут учить друг друга, брат брата, и говорить: познайте Господа, ибо все сами будут знать меня, от малого до большого, говорит Господь, потому что я прощу беззакония их и грехов их, и уже не вспомину более. Так говорит Господь, который дал солнце для освещения днем, уставы луны и звездам дал освещение ночью, который возмущает море так, что волны его ревут. Господь Саваоф, имя ему. Господа.